Здесь 500 грамм муки, добавляем чайную ложку сухих дрожжей, чайную ложку сахара, перемешаем, чайную ложку соли, перемешаем и замешиваем тесто обычной водой комнатной температуры. Замешиваем тесто, пока вы не увидите, что вся мука вовлечена в тесто. На это может уйти примерно 350-400 мл в зависимости от вашей муки. Посмотрите, сколько воды у меня осталось сегодня. 50 мл от 400, то есть я потратила 350 мл. Теперь добавляем растительное масло из расчета 10 мл на 100 грамм муки. Так как у меня было 500 грамм муки, я добавила 50 мл растительного масла. Вот так хорошенько поиграем с тестом, перемешаем, и результат вас порадует. Теперь накрываем пленкой и оставляем подниматься в теплом месте. Вот какие чудесные тыквы я купила в Лондоне. Сегодня я буду готовить вот из этой тыквы. Для этого тыкву нужно очистить от кожицы, удалить семена и натереть на крупной терке. Тыквенные семена не выбрасывайте, они очень вкусные и полезные. Обжарьте их и покушайте на здоровье. Тыкву теперь нужно натереть на крупной терке. Можно использовать такую терку или же кухонный комбайн, что у вас есть в наличии. Результат будет одинаковый. Теперь переносим всю тыкву натертую в большую миску, добавим соль, перемешаем и откладываем. Займемся луком. Для этого лук мелко нарежем и обжарим на сливочном или растительном масле. Это по вашему желанию. Посмотрите, как тесто наше чудесно поднялось. Теперь обработайте его и дайте ему повторно подняться. Также накрываем пленкой и убираем в теплое место. Лук обжариваем до золотистого цвета и продолжаем делать нашу начинку. Для этого удаляем, выжимаем всю излишнюю жидкость из тыквы. Посмотрите, сколько жидкости осталось. Теперь добавляем обжаренный лук, черный молотый перец. Хорошенько перемешаем. Можно лопаткой, можно рукой. Когда все перемешано, попробуйте, пожалуйста. Если чего-то не хватает, соли или перца, добавьте. Начинка готова. Теперь разделим эту начинку на 3 равные части, так как я буду делать 3 пирога. Посмотрите, все примерно по 350 грамм. И также тесто я разделю на 3 части. Напомню вам, что начинка в осетинских пирогах должна быть больше по весу, чем тесто. Поэтому я сделаю тесто примерно по 300 грамм каждый комочек. Теперь смотрите, вот так вот сформируйте шарики из вашего теста и отложите. Начинаем работать с одним из этих комочков, а 2 других накроем, и пусть они отдыхают. Вот так вот, посмотрите, сделаем вот такую лепешку, на середину положим начинку и соединяем края в середине. Посмотрите, это очень и очень легко делается. Обязательно добавляйте муку.
во время формирования ваших пирогов. И сверху, и снизу под пироги тоже добавляйте муку. Теперь постарайтесь сделать пирог равной толщины со всех сторон. Если чуть-чуть вот так вот приоткрылось ваше тесто, ничего страшного, так как осетинские пироги все равно нужно, на осетинских пирогах все равно нужно делать маленькую дырочку, чтобы они не раздулись во время выпекания. Переносим на горячий противень и выпекаем в предварительно разогретой до максимальной температуры духовку до золотистого цвета. У меня максимальная температура 240 градусов и примерно 10-13 минут занимает выпечка одного пирога. Затем отряхните излишнюю муку, пожалуйста, и сверху, и снизу. Обильно обмажьте сливочным маслом. Осетинские пироги очень любят сливочное масло. И точно так же выпекаем второй и третий пирог. Рекомендую вам воспользоваться бумагой для выпекания. На нем вам будет легче формировать осетинские пироги и переносить на горячий противень. Напомню еще раз, что обязательно выпекаем в очень горячей духовке, и в зависимости от температуры, которая у вас есть в духовке, займет разное время. У меня это занимает около 10 минут. Обильно смажьте сливочным маслом. И то же самое проделаем и с третьим пирогом. Излишнюю муку отряхнем и смажем сливочным маслом. Посмотрите, какие чудесные 3 пирога получились. Вот так вот кладем друг на друга и разрезаем на 4 части. Аромат от этих пирогов уже отходит незабываемый. Посмотрите, как красочно они выглядят. Обязательно приготовьте и попробуйте. Приятного вам аппетита! Спасибо за то, что смотрите. Подписывайтесь на наш канал и делитесь нашими рецептами со своими друзьями.